Опиняємось нашим героям. Ми пам'ятаємо, що той, хто захищає свою землю, завжди перемагає. Передаем приказ Верховного Главнокомандующего по войскам Красной Армии и Военно-Морскому Флоту. 8 мая 1945 года в Берлине представителями Германского Верховного Командования подписан акт о безоговорочной капитуляции германских вооруженных сил. Великая Отечественная война, которую вел советский народ против немецко-фашистских захватчиков, победоносно краснофлотцы, сержанты, старшины, офицеры армии флота, генералы, адмиралы и маршалы, поздравляю вас с победоносным завершением Великой Отечественной войны. Вознаменование полной победы над Германией сегодня, 9 мая, в День Победы, в 22 часа, Столица нашей Родины Москва от а имени Родины салютует доблестным войскам Красной Армии, кораблям и частям военно-морского флота, одержавшим эту блестящую победу 30 артиллерийскими залпами. героем, Павшим в ваших боях за свободу и независимость нашей Родины. За величний подвиг першого білоруського та прибалтійського фронтів. Низький уклін за стійкість. мужність Карельському та фронтам. thank you Obrigado,